Всем привет, добро пожаловать ко мне на канал. Меня зовут Виктория. И сегодня я вам расскажу про свой огромнейший парфюмерный виш-лист. Поэтому наливайте себе чай, кофе, любой ваш напиток подойдет. Давайте я тоже пивну. И мы приступим. Ой, друзья мои, я на самом деле уже кое-что себе заказала. И начну, наверное, вот как раз с этих ароматов. Заказала я на рандеву. Мой муж едет в понедельник, летит точнее в Питер, и должен мне будет привезти эти ароматы. Поэтому мы их уже, наверное, даже скоро с вами сможем распаковать. У меня здесь компьютер, да, вот. Чтобы я ничего не забыла, давайте начнем с первого аромата. Чуть не забыла, друзья мои. Конечно же, обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал Victoria Day Life. На самом деле, уже есть видео, которое я выложила только туда. Это очень личное видео. Мне, честно говоря, так было комфортнее, да. Там все-таки такой ограниченный круг людей. Я понимаю, что туда подписываются только те, кому интересна я, да. Вот. И мне в этом как-то, в этой атмосфере, в общем, было комфортнее выложить что-то такое личное. Вот. Поэтому это канал с контентом, который не только дублирует вот этот ютубный канал, но и со своим, так сказать, уникальным. И также не забывайте про промокод в рандеву 10 Victory, который дает 10% скидку на все. Следите за акциями, которые там проходят. И я сегодня открыла почту, а там письмо от рандеву, что день бренда Memo. Ну вот именно сегодня. А я как раз-таки позавчера себе уже заказала аромат от этого бренда на практически 2000 дороже. Представляете? Вот это уже не первый раз со мной происходит. Короче, вы поняли эту идею. Давайте начнем. Я заказала себе Memo Marfa. Memo Marfa. У меня был сначала от Levant. Я вам рассказывала, что летом я этот аромат вообще не поняла. Он мне звучал илангом, который напоминал советскую парикмахерскую. В общем, не понравилось. Но я к нему решила подойти зимой. И это очень-очень красивый аромат про тропический иланг. Я там слышу что-то такое, вот какую-то смесь тропических фруктов. Возможно, да, даже так. Представить банан, но не впрямую, конечно, он там звучит. И сливочное, потрясающее, томное тубероза. Очень красивый аромат. Второй аромат тоже после от Леванта. Это The House of Wood L'Explicit. У меня этот от Levant был с собой в Португалии. Я дала его попробовать Ульяше, и он ей очень понравился. Я его в итоге ей оставила. Потому что я уже тогда понимала, что мне все-таки нужен флакон этого аромата. И вот он ко мне приедет. Зимой чувствуется там побольше и подольше банан. Но в целом для меня это аромат про пудровую фиалку, такую, как я обожаю, да, с фруктовым каким-то таким для меня больше абстрактным стартом, именно летом. Я его носила даже в жару. Это очень стойкий и шлейфовый аромат. Я его слушала от Ульяши. У нас, кстати, разный тип кожи, и он плюс-минус звучал одинаково, да, и как от нее, так и от меня. То есть это такой более универсальный аромат, который открывается, да, без каких-то сюрпризов. Давайте дальше. Дальше я заказала ароматы пока в от Левантах. Сейчас объясню, почему, да. Многие из них мне очень нравятся. Допустим, вот Milano Fragrance Panettone. У меня этот аромат был в слепых затестах. Если не смотрели, посмотрите. Мне присылала Саша, да, она тут в Испании занимается тем, что делится своей коллекцией. Вот, она мне прислала слепые затесты, и мне очень понравился этот аромат, но у него такой вот 100% рождественский новогодний вайб. То есть это звучит прям вот этим самым
Он очень похож на кулич, да, панеттоне. Вот это самая выпечка. Вот прям настолько натуралистично, и поэтому настолько по-новогоднему, что да, чем это вообще выпечкой, с такой корочкой, да, подрумяненной, и цукатами, изюмом, и вот такой цитрусово какой-то роз бисквитный. Вы не представляете, что делает кот? Перестань это делать. Он зачем-то грызет. Зачем ты это делаешь? Зачем ты это делаешь? Роз. Беспредел. Перестань, зайчик, не надо, не надо. Он хочет его достать, ему не нравится. Сейчас я тебе достану. На. Вот тебе отдельно. Вот. Пожалуйста. Пожалуйста, вот сюда вот. Ты... Подожди, ты хотел убрать вообще? Все, вот тебе отдельно выставила, иди туда. Так, на чем мы остановились? Да, в общем, рождественский вайб, поэтому я решила взять от Levant, потому что у меня есть подозрение, что я буду этот аромат носить вот только под настроение и только под Новый год. Но он уже даже прошел, даже пока не знаю. Но очень мне хотелось заиметь больший объем. Продолжает это делать сейчас уже с другим покрывалом. Может, ему мешает? Так, сейчас я уберу, может, ему мешает вообще ноут. Малыш, вот как я сейчас буду отворачиваться? Ладно, давайте так сделаем. Второй аромат я вообще заказала. Набор конструктор с оранжевым футлярчиком. Второй аромат – это Tom Ford Soleil Neige. И я очень хочу на самом деле купить вот этот вот новый вышедший, да, потому что он дешевле стоит. Но хочу сначала поносить вот эту вот версию парфюмерной воде, да, вот эту вот старый этот флакончик. Хочу вообще понять, есть ли разница, да, между вот этим новым и старым, какой мне больше нравится, и уже решить. И вообще решить, нужен ли мне флакон, да. Вот решила поносить. И я заказала себе от Levant аромата, потому что мне до сих пор не верится, что он мне нравится. Это Франк Бакле «Кокаин». Мне до сих пор это кажется какой-то пока моей эльфакторной ошибкой. Я его, когда первый раз потестила, я его боялась наносить на себя, потому что для меня это, понимаете, супер индол. Это вот все, что описывают на фрагрантике, какие-то там туалеты, еще что-то. Вот я все это чувствовала. И это продолжалось довольно-таки долго, пока я не брызнула его на себя, но пока я не встретилась с его аналогом. У Ангелины есть аромат, который называется Этерна Энигма, что за такое, в общем, бесконечная загадка. Очень подходит, кстати, Франк Бакле. Я поняла, что там, да, убрали вот эти верхние дольные ноты, и он звучит так, как Франк Бакле «Кокаин» уже в раскрытии. После того, как я поносила эту Ангелину, я такая думаю, а не заказать ли мне маленький сэмпл? Вот знаете, мало ли. Заказала, нанесла на себя и просто обомлела, насколько это красивое, фруктовое, с карамельно-банановыми оттенками тубероза. Ношу периодически, не верю. Думаю, может, когда-то все-таки в какую-то погоду, настроение, я почувствую опять этот страшный индол, но нет. И поэтому я решила заказать от Levant. И если от Levant, да, я сношу, я 100% закажу флакон. Потому что это, настолько, пока, как мне кажется, красивейшая тубероза, которых, нет нигде. Еще и такая натурально звучащая. В общем, вот. Я еще один аромат чуть не закрыла тут. Так, он что-то успокоился, смотрите. Навел тут свой порядок. Вернем все обратно. Еще один аромат, который очень долго у меня был в виш-листе на рандеву. И я все думала, надо мне или не надо, потому что отзывы какие-то такие на него. Во-первых, их мало, во-вторых, они... нет там восторгов, да. Но что меня привлекло, что есть сравнение с ирисовым ароматом от Санта Мария,
по-моему, так он называется, этот бренд, а я его тестила, он мне очень понравился. И, в принципе, да, такая ирисово-фиалковая пудровая тема – это моя. Единственное, что я надеюсь, что он не будет похож на какие-то другие уже мои ароматы с ирисом и фиалкой. Это Рамон Манигаль Impossible Iris. Impossible Iris. Новинка от парфюмерного дома The House of Food до Inouï. Это аромат с пирамидой, которая меня очень сильно привлекла. Да? Вот я увидела у Тани Шеремет, кстати, в Телеграме. Она делала обзор на эту новинку в Телеграме, и там я заприметила. Тут, значит, абрикос, иланг, мандарин, персик, иланг, бензоин, янтарь, османтус, мускус, ваниль. Короче, если подытожить, насколько я понимаю, аромат в основном, он такой про персиковый османтус, про иланг, и, скорее всего, мандарины придают больше сочности этому аромату, и закрепляет это все бензоин, янтарь, мускус и ваниль. Вот. Ну, мне очень нравится. Да? Единственное, что не знаю, насколько это уникально будет звучать, не будет ли пересекаться со всеми уже существующими персиковыми османтусами. Не знаю. Но вот мне очень интересно, тут много еще иланга, а я вот его в Марфе полюбила. Думаю, вдруг тут тоже какой-то вот он такой тропический. Короче, очень хочется. Ну, если не флакон сразу вслепую, хотя, честно говоря, я об этом подумывала, но уже у меня был такой заказ большой, что я решила, что в этот раз точно не буду его заказывать. Ну, посмотрим. Если появится от Левант, я бы взяла поносить. Следующий аромат – это Paris Monte Carlo Какао Ацтек. Удивительный аромат, в котором нет никакого, ну, на первом месте, по крайней мере, какао. Я вообще там чувствую туберозу. Такую, знаете, как будто бы это такая гипертрофированная, огромная туберозище, которая вот где-то в тропиках, да, в джунглях, где там она растет, вот там обычно все-таки приобретает размеры нереальные. И она очень натурально звучит, несмотря на то, что очень насыщенно. Обычно вот такой насыщенный аромат, он всегда намекает, такой подмигивает, что это синтетика, что это что-то химозное. А здесь нет. Не знаю, как это сделал Paris Monte Carlo, но звучит очень натурально. Этот Paris Monte Carlo мне очень нравится. Вот пока все, что я пробовала, в принципе, мне нравится. По-моему, только вот османтус какие-то у меня оставил противоречивые впечатления. Ну, я его только тестила на блотере. Может быть, надо поносить, там как-то по-другому откроется. Так, дальше. Миссон Таити. Офисин Креатив Профюме. Офисин. Это вообще итальянский бренд, насколько я знаю. Карнал Какао. Опять. Какао. Звучит, да, как будто бы опять нам обещают что-то шоколадное, а там опять тубероза. Причем я его не тестила, я его не носила. Но по отзывам это такая прям мясистая, опять же, да, вот такая вот тропическая и прям такая вот насыщенная тубероза. Опять же, почему они там ее с какао как-то... Может, ноты какао, они усиливают туберозу. Только так я могу это объяснить, что вот два случая в названии есть какао, в пирамиде и есть какао, но аромат прям супер туберозный. Так, ароматы, да, которые у меня долго висят уже в виш-листе, это Микалев, Пистачио Чик и еще один аромат, это Blueberry Night. Они из серии, да, вот этих самых гурманских, десертных ароматов, и на них отзывы, да, либо очень восторженные, что это прям очень красиво, очень комплиментарно и так далее, либо отзывы, что это что-то такое, ну, ни о чёмное, что-то такое вот какое-то даже неинтересное, что такое уже где-то было когда-то и так далее. Не знаю, я обожаю вообще этот бренд Микалев, и поэтому я хочу, хочу, наверное, больше даже
Даже, наверное, больше я хочу Blueberry Night. Если вы тестили эти ароматы, то напишите мне, пожалуйста, как они вообще вам, интересные, неинтересные, вслепую, да? Посоветовали вслепую брать бы или нет? Это Ксирджов Дольче Амальфи. Я очень долго смотрела на этот аромат. Очень долго. Он у меня долго уже висит в виш-листе. Отзывы на него... Мне обычно такие отзывы говорят, что аромат интересный. Потому что история, да, которую я вот слышала не от одного блогера и читала, да, в отзывах на Фрагрантике, что сначала аромат вообще не понравился, а потом он раскрылся и оказалось, что он вообще офигенный. Обычно мне это говорит, что аромат нетривиальный, интересный и достойный внимания как минимум. Поэтому я все-таки решила и пока заказала от Левант. Я хотела сразу взять флакон. Знаете почему? Потому что он не очень дорого стоит, да? И я думала взять флакон. Но потом все-таки решила начать с от Леванта. Заказала себе от Левант, поэтому поношу и все вам расскажу. Дальше аромат, который я тоже хотела взять вслепую, да, но решила сначала все-таки его потестить, и, возможно, это окажется в итоге, да, моим следующим флаконом, возможно, нет. Это аромат 2025 года от бренда 2787, называется Акуна Матата. И что меня привлекло, что здесь есть банан, но кто-то писал, что банан прямо вот такой же, знаете, когда он долго лежит, и он уже такой немножечко коричневый становится, прям очень зрелый. А мне такая нота в парфюмах обычно нравится. Это немножечко, да, может казаться странным, но вот меня почему-то это привлекает. И я хочу его поносить, потому что отзывы на этот аромат неоднозначные. Кто-то пишет, что он прям классный, банан тут красивый, звучит он долго. Кто-то пишет, банан вообще слетает. Кто-то пишет, банана я вообще там никакого не слышу. Ну, решила, что все-таки не буду брать вслепую флакон, сразу поношу. Еще аромат, который мне, опять же, в слепых затестах уже от Тани Шеремет достался. Это аромат, который называется Киломбо. Ой, я не могу. Вот сейчас, кстати, я даже нашла манго. Но это манго в манной каше. Первый раз, когда я его тестила в слепых затестах, для меня это прям, просто манная каша. Такая сладенькая, сливочная, со сливочным маслом. Очень успокаивающий, расслабляющий аромат. Просто невероятный. Антидепрессант. От плохого настроения. Но вот сейчас я, кстати, начала чувствовать еще, как будто бы как будто кусочки, несколько маленьких кусочков манго. То есть это не прям такой манго натуралистичный, который такой большой и прям именно аромат манго. Нет, он прям как дополнение к этой самой манной каше. Очень красиво, очень дорого. Особенно, да, кажется, это аромат манной каши. Я понимаю, что я его не буду часто носить. Это не может стать каким-то, не знаю, ароматом на каждый день. Как я уже рассказывала, у меня с гурманикой самая главная проблема, что я в гурманике могу есть только сладости. Я не могу в гурманике сесть, поесть какую-то нормальную еду, да, соленую, вы понимаете, да, пиццу, я не знаю, пироги. Что-то перечисляю то, что я практически не то чтобы ем постоянно, вы поняли. Просто я в этом аромате не смогу, так сказать, полноценно питаться. Поэтому, он такой да, под настроение. Еще один аромат, который у меня в от Леванте. Я его ношу. Я его заказала летом, в жару. Он звучал хорошо, но сейчас он звучит еще лучше. Это аромат в первую очередь про кокос, хотя тут тоже заявлена нота банана, но скорее она придает такую фруктовую сладость. Я прям такой очевидный яркий банан
не чувствую. Вот в начале есть еще что-то, да, такое. Но здесь, кстати, больше банан такой зеленый, не прям такой зрелый-зрелый. Я тут больше чувствую кокос, скорее даже такое кокосовое молочко. И есть такая нота, как будто бы песок. Он дает такое чувство, что ты находишься где-то на пляже, у себя какое-то кокосовое молочко, ну, в смысле крем, да, и какой-то банановый, может, коктейль, гуляешь по пляжу, по песочному именно. Вот такое ощущение от аромата. И мне больше нравятся даже такие ароматы носить в холодное время года, зимой, когда я жила в Питере, да, это вот там слякоть, грязь, какое-то такое серое небо, а мне нравились вот эти вот ароматы, так сказать, крема для загара или какие-то вот эти вот отсылающие к пляжной теме. Мне очень нравилось вот именно в этот сезон их использовать. Ну и сейчас на самом деле мне тоже нравится, потому что они в этот сезон звучат ярче. И как-то даже логичнее. Немногие такие с ванилью, какие-то сладкие в базе. Вот даже кажется и логичным их носить в это время. Так, еще один аромат от бренда, который мне очень нравится. Поэтому меня тоже подмывало взять его вслепую, но я не решилась. Я решила, раз есть от Левант, на рандеву возьму его. Точнее, не от Левант даже, а сэмпл маленький. Это вот виду Secret, Париж, Лос-Анджелес. Я так понимаю, аббревиатура LA, она именно об этом, да ведь? Тут, значит, Кока-кола, лайм и имбирь. Мне очень нравится в ароматах Кока-кола. Мансера, тонка кола, кстати, вот звучит буквально мгновение она этой Кока-колой, а потом она вообще уходит, к сожалению. Поэтому хотелось бы, чтобы хоть чуть-чуть подольше этот аромат остался. Потом, значит, тут чабрец, кориандр, нероли. Тоже, в принципе, мне все нравится. Кориандр должен придать такой немножечко противовес остальным нотам. Миндальное пирожное макарон, очень так официально про него написано. Мускус и амбра. И вообще все ароматы пока у этого бренда, которые я тестила, мне очень нравятся. Очень понравились. Они мне нравятся, они у меня есть. И они такие довольно-таки носибельные все. Они не пугают тебя какой-то нишевой придурью. Они прям такие, хоть на каждый день. У меня сейчас есть вот этот вот, который Messy Sexy, и у меня есть, что мы делали в Париже, это секрет. Прям так и называется этот аромат. И мне они прям очень-очень нравятся. Поэтому я думаю про вот этот вот аромат. Единственное, что, как я сказала, я все-таки решила сначала его поносить. Если вы его знаете, если вы его тестили, расскажите мне очень интересно. Еще один аромат. Это Amouage, называется Sunshine for Women. Я его тестила только в магазине, на блотере, я его не носила, и там он для меня как-то так, знаете, вот, просто мимо. Мне показалось, что да, приятное, но слишком дорого для такого просто приятного аромата, и я его не носила. Но так как я обожаю османтус, мне рекомендовали именно этот аромат потестить, поносить, как любительница османтусов, я решила заказать себе все-таки сэмпл и поносить его. Возможно, правда, что мне нужен флакон этого Sunshine. Пока не знаю. Не знаю. Вот говорю, меня единственное, что смущало, это что он такой довольно мне показался простой. У бренда Rossendo Matteo вышел новый османтусовый аромат. Вот османтус ванья. То, что тут написано, да? Я, конечно, не решилась покупать сразу флакон вслепую. Я взяла от Левант поносить. Но мне очень нравится вот у них номер 5. Да, но это, мне кажется, у них самый популярный аромат. Он мне нравится, но я не заказала флакон до сих пор. Только по одной простой причине. Аромат очень громкий, очень стойкий, очень шлейфовый. А я
не могу такое носить всегда и везде. Я прям очень редко такие ароматы использую, а там большой флакон. И вот я в размышлениях. Я в размышлениях, думаю, может, хотя бы от Ливан заказать. Но я даже сэмпл еще не сносила как раз по этой же причине. Очень редко наношу и очень мало. Но сам аромат мне нравится. Еще один аромат это из слепых затестов, да, от Тани. И очень дорогой, очень дорогой. И я никогда не думала, что я прям захочу флакон аромата, который больше бы я отнесла, да, к свежачкам, и который стоит вот прям столько. Это Givenchy, это бутиковая линейка, аромат называется Trouble Fat, и он про жасмин, но вы знаете, я бы сказала, что это какой-то жасмин с горденией. Такой кремовый, больше в какую-то косметическую тему, да, как будто бы гордению с жасмином их вот так вот перемололи и добавили в такой крем немножечко с таким больше мягким, ну не сливочным оттенком, ну прям, знаете, вот такой мягкий-мягкий, нежный цветочный крем. Вот как, даже больше. И здесь еще есть зеленые ноты, здесь есть инжир и лист инжира, но вот она мне больше напоминает стебель цветка, да, а не именно сам инжир. Ну, это, я думаю, такая игра воображения, потому что когда чувствуешь цветы белые, то больше эта зелень напоминает про стебель, да, цветка, а не про неожиданно вдруг откуда ни возьмись инжир. Но там заявлен инжир. Короче, это очень нежно, это очень женственно, это такой какой-то дорогой шлейф, очень-очень красивый аромат. Прям вроде он простой, да, вроде простой, но вот что-то в нем есть такое прям цепляющее, ну прям такой какой-то вот волной такой цветочно-кремовой, прохладной, но обволакивающей, как кокон, да, обдает, вот когда чувствуешь его. Мне очень нравится. Но я все время помню, что это так дорого. Знаете, вот что меня в таких дорогих покупках смущает очень сильно? Это то, что я таким ароматом, любым ароматом, я не пользуюсь очень часто. И я уже просто, у меня уже все, у меня уже какой-то, да, перестройка характера, психики произошла. Мне кажется, я никогда не смогу вернуться к тому, чтобы вот просто взять и пользоваться одним ароматом, ну, хотя бы неделю. Не смогу, я вот уже просто вот сегодня пользуюсь чем-то и думаю, может, и завтра, мне же очень нравится, я прям вообще в восторге. А вот нет, хочется вот завтра что-то другое, и послезавтра что-то еще новенькое, и еще хочется вообще прям новенькое, чего нет. Ну, все это, понимаете, это уже что-то там в головном мозге поменялось, что уже невозможно себе сказать, что вот это твой аромат, и ты будешь его чувствовать каждый день на протяжении недели, даже недели, кажется, ну как неделя же это немного. Не могу, не знаю почему. Все. Я даже уже на это не жалуюсь. Ну так вот, что же меня смущает, да, в этом. Я знаю, что какой бы я себе супер дорогой аромат, супер классный не купила, он большую часть времени будет стоять у меня в шкафу. И у меня есть какой-то вот такой в голове лимит, да. Мне кажется, что это где-то, ну 150 евро, 15 тысяч, наверное, 16, вот так вот. Но это прям максимум. Даже лучше меньше. После которого я не могу смотреть спокойно, что у меня еще сейчас стеклянные, да, вот эти вот шкафчики парфюмерные, и я не могу смотреть, что у меня там стоит такая сумма, да, абсолютно никак не используемая. А еще же ты, когда покупаешь аромат, он как бы дешевле становится, да, уже как, так сказать, использованный. Даже если его потом перепродавать, если это не снятость какая-то супер редкая, это же еще как бы дешевле. И у меня какая-то, видимо, есть
бухгалтерская часть, хотя я максимально далека от этой сферы, да, но у меня мама бухгалтер, у меня у мужа финансовое образование, вот, и, видимо, все равно оно где-то там, знаете, на подсознании есть. И поэтому я не могу. Не могу. У меня прям вот рука не поднимается. Ну ладно, это другая тема. Может быть, в этом году я смогу преодолеть этот свой собственный барьер, да. Я продаю сейчас ароматы, которые не ношу, и вот, возможно, на эти деньги я и куплю, да. Возможно, у меня со временем будет меньше ароматов, но вот я смогу, да, перейти этот, так сказать, свой собственный рубеж по деньгам. Ну, пишите, кстати, как у вас с этим обстоят дела. Я вообще, конечно, понимаю, что такие ароматы, как Trouble Fat, когда небольшая даже коллекция, или прям вообще это один единственный аромат, я вообще считаю, что это идеально. Это идеально. Это аромат на любой сезон, на любое время года. Если кто-то, знаете, найдет в нем свое парфюмерное «я», то, и, знаете, такой прям вот, когда аромат ассоциируется уже с человеком, это прям хороший вариант, очень хороший. То есть, несмотря на то, что он кажется как простой, да, нет какой-то вот этой вот загогулины никакой, но он прям классно, дорого звучит. Вот в отличие от Киломбо, который прям цепляет, там, так сказать, манная каша такая вот с манго, не то, что везде встречается, но этот аромат, который точно не может стать тем, который будешь носить всегда, в любой сезон, каждый день. Не представляю себе, может, у меня просто, да, я сейчас не сильно напрягла воображение, чтобы представить человека, какой у него должен быть образ жизни, в каком он должен жить климате, да, где, в какой части света, чтобы этот аромат мог быть у него супер универсальный на каждый день. Если у вас он есть, и вот вы как раз этот человек, напишите мне прям реально интересно. Все, друзья, вот такой получился обзор. Я не знаю, забыла я что-то или нет. Вот такие у меня парфюмерные планы. Какие-то уже прям точно, да, пункты исполнились или точно исполнятся. Какие-то я вот пока еще в тестовом режиме. Но вот так вот. Спасибо вам, что вы провели это время со мной. Не забывайте подписываться на этот канал, ставить палец вверх. Обязательно делитесь в комментариях своим мнением. Мне очень интересно с вами пообщаться. И, конечно же, не забывайте 10 Victory, который промокод из Рандеву, который дает 10% скидку на все. И я, как всегда, говорю вам, обязательно будьте счастливы. Я всех целую, обнимаю. Всем пока-пока.